С первого соковика у Беларуси тарифы на коммунальные послуги повеличились пропорционально средней заработной плате. За что и кольки сегодня платят споживец, и кольки реально а что жить у комфорте. Кабы сведомить розницу, мы отправились оттуда, где беры подшата, кропли воды першим трапить у нашей дамы. Цех водозабору заходни забеспечивает пятной водой Брестские микрорайоны Рейшица, Дубровка, ближайшие вёски и центры города. С глубины 250 метров могутный насос поднимает воду на поверхню. Тут на станции она проходит очистку от железа. Круглые сутки складанный процесс контролирует целый штат специалистов. Очень много необходимо затратить людских, значит, людского труда. Также очень много уходит электроэнергии на добычу и очистку одного кубового метра воды. Ну а вот значит можно понять, какие затраты, какие здесь денежные затраты, глядя на сооружения, которые здесь вот построены. Если говорить о себестоимости вот этих жилищно-коммунальных услуг, то они в 4-5 раз больше, чем платят население. Допустим, вода 5600 себестоимость и 1000 рублей. Есть разница, есть. Да с ГТГ года послабление о оплате коммунальных платежов отшули юридичные особы. У вынику 320 миллиардов рублей, законовленных предприемствами Брешины, пойдут на снижение себекошту продукции. У бюджетной сферы на заработную плату врачов и педагогов. Часть того, что не доплачивало население, значит, до себестоимости, ложилась на юридические лица. С 1 января тарифы для юрлиц по Брестской области мы снизили по отдельным позициям в два с лишним раза. И сформированы тарифы для юридических лиц таким образом. Себестоимость плюс 20% рентабельность. Это 5,5 тысяч, если вот вода, плюс 20% рентабельность, это еще тысяча, полторы, это до семи тысяч. А стоило 12-15 тысяч. Первого заковика тарифы на коммунальные послуги повеличились, але незначно Их кошт индексуется сгодно с ростом заработной платы населенства. По итогам первого квартала э, проиндексировали мы тарифы на 1,2%. Это мизер. Рост заработной платы сегодня опережает э, коммунальные платежи. И если брать так, вот сегодня э, в совокупном доходе средней семьи, двое работающих, один ребенок, э, значит в бюджете вот в этом совокупном семье жилищно-коммунальные услуги составляют 2-3%. Такого нигде в мире, наверное, нет.